Ты купил клавиатуру от Keychron и заметил, что в софте QMKV скудные варианты подсветки? Ты хочешь разнообразия и тебе надоела волна радуги под кейкапами? Сейчас я помогу решить тебе эту проблему. Дисклеймер. Автор является неопытным любителем и, возможно, где-то мог упустить нужную мысль. Автор не гарантирует вам сотни тысяч новых вариаций подсветки. В его случае добавились только 4 варианта RGB и пару заработали нужным образом. Далеко не факт, что он сможет вам помочь. Надеюсь на ваше понимание и приятного просмотра. Хочу подметить, что в моем случае используется клавиатура Keychron V4A1, потому для начала тебе стоит перейти на официальный сайт, в моем случае Keychron, отыскать там свою клавиатуру и перейти по ссылке для дальнейших действий. Необходимую ссылку для клавиатуры Keychron я оставлю в описании. Дальше перед нами представлена подробная инструкция по обновлению нашего девайса на английском языке. В принципе, на этом этапе я уже могу заканчивать свой гайд, но если ты не знаешь английский язык и не знаешь, как перевести нужную тебе страницу, или тебе просто интересно, то смотри дальше. Пункт 1. На подключенной клавиатуре зажимаем клавиши FN, J и Z на протяжении 4 секунд, чтобы клавиатура сбросилась до заводских настроек. Пункт 2. Скачиваем необходимый софт для вашей клавиатуры. Для меня это сама прошивка Keychron V4 и QMK Toolbox. Toolbox поможет нам как раз таки поставить эту самую прошивку. Пункт 3. Отключаем нашу клавиатуру и открываем Toolbox. Пункт 4. Снимаем пробел и зажимаем кнопку перезагрузки и, внимание, зажав кнопку и не отпуская ее, вставляем провод или включаем вновь клавиатуру. Девайс войдет в режим обновления прошивки, и только сейчас мы можем начинать работу над ее обновлением. Если ты все правильно сделал, то Toolbox подаст тебе знак в виде желтой строки о том, что программа увидела твою клавиатуру и готова к работе. Пункт 5. В Toolbox нажимаем на кнопку Open, находим свою прошивку и открываем ее. После этого нажимаем на кнопку Flash, и у нас начнется процесс обновления нашей клавиатуры. Ждем пару секунд, и печатная машинка обновлена. Следующим действием будет зайти в VIA и проверить наличие других вариантов подсветки. Если у тебя появилось что-то новое и необычное, то рад тебя поздравить. Если же у тебя ничего не получилось, то стоит проверить наличие ошибок. Может, ты что-то упустил или еще что-то. Если ты все сделал правильно, но ничего нового не появилось, то, возможно, твоя клавиатура уже была обновлена или она просто не поддерживает какие-либо еще варианты RGB. В любом случае, жду твой комментарий под этим видео, если я тебе помог или у тебя возник какой-либо вопрос. Попробуем найти решение на него вместе. Если ты досмотрел до конца, то оцени это видео для его продвижения. Вдруг кому-то этот метод поможет. Удачи и пока!